не самые тем не менее мы это сделали без копейки сверху. То есть Максим придут был деньги в качество. Следовательно, вы какие были активные? Если вы будете активны, то в следующем эффекте вы будете здесь добавлены. Рассказывайте про свои сборники, чем вы занимаетесь. Товарный услуга. Я отлично. Кто еще поднимал руки, вам нравится ваш товарный услуг? Чем вы занимаетесь? А, ну, ну, <связывая> видели? Тоже клевый. Кто что еще что нибудь скажет? Кто еще? один а -а -а. Просто сидит здесь <связывая> То Кто еще? Косметик. О, вот <-о>. хорошая лучший. <связывая> Хорошо. Итак, первое. Все остальное, что я вам рассказывал, если вы будут ваши активные позиции, если вы будете вкладывать себя, но ну, все остальное вы будете Теперь, что такое ниша, чего видим? чего так называется доклад? А -а -а. Но, наверное, домой склад характера. А -а -а. Я не готов чем-то заниматься, если я буду первый я Даже <coughs> в этой моей нише в интернете украинцев, не в руку. Не в один То есть она такая, будет широкая на но может, как, может, через интернет. Мне не интересно, то этим заниматься, если я не буду первым. Почему? Это просто не интересно, потому что ну, ну я хочу первого передать. А ну, это мои личные особенности характера. Так то все-таки тот, кто прибегает первым, будет снимать больше,

оплатляете свой товар или услугу, значит, вы ну, наверное, вы берете такое предположение, да, как наверное, вам не нужен на стола, который будет вам помогать ее продавать. Потому что лучше всего будет продавать ваши горячие глаза и ваши рекомендации как пользователя, как потребителя внутри. Поэтому вот тут идет спорный тезис, остальное купим. Ну, а деньги не деньги. На самом деле, что такое купим логистику? Да, доставка какого-то товара. Это мы заплатим денежку, а так да, уже на товар поедет. То есть мы не, не заплатим вперед, не будем инвестировать. А -а -а. Есть сам сервис, уже он пусть он там не супер какой-то навороченный, шоппинг. кто сухал. ноль копейки. Вы приходите, у вас вот такой зим там несколько часов. Чем он мне не нравится, пацаны, которые его замутили, ну, я думаю, не могу сказать, если я его замутили, он такой Ну, такой программерский, программерский. Они его делали вот как для себя, как им понятно. То есть там много диалогов и интерфейсов, как программисты, программисты делают в себе. Он работает. Реально он работает и стоит на кубики. И поддержка есть, и ну, все у него нормально. Когда это что ты извините, SEO, Казалось бы, да, вот так люди будут рассказывать, что все они будут вести на другие. На данный момент в этой стране, а у нас я студии, кстати, человек в этой области, есть студии, они продвигаются по трафику. Зашел вам человек по запросу, пил, там не пил. Мало того, где я опять рекламируюсь, у нас есть еще, у меня есть еще один стартап, он еще позволяет звонки отслеживать. То есть у в Джиммер Юра Васильевна выступал в У Алмастер уже с помощью айстрата продает своим клиентам звонок. Когда продает? Когда кто-то уже позвонил и что-то покупает. то есть вы не вкладываете деньги, вы вкладываете только себя. Все остальное вы покупаете в момент, когда случается продажа. Или за небольшие деньги там, тот же шок. Итак, первый вопрос. <coughs> Просто писать. Если у вас заряд в глазах, что нужно писать, да, вы в течение всего этого пишите, 100% и умножаете потом на следующую. Итак, есть вы, возможно, есть партнер. Возможно, вы руководитель или собственник, и есть какой-то подчиненный, у него глаза горят там больше. Итак, если глаза горят у вас, если 100%. Если у партнера умножаете, на следующую цифру 200. Если у партнера в основном 50. А вам продвижении маркетинга, вашу продукцию услуги, вы начнете сталкиваться, что он там будет денег каких-то будет строить его не под потребление. Под потребление. вы потребитель. Вы все равно лучше знаете, что этот продукт, что для потребителя знаете. Он будет подходить с точки зрения бизнеса, денег, чего-то еще. Это начнет очень сильно мешать. Теперь подчиненного. Этот пункт мы пока пропустим, поставить умножить на «и». А Почему? Если это почему? Но я так не всегда пойду, да, послушать этот доклад, все сделает как написано, но он от вас уйдет. От вас уйдет и сделает свой бизнес про это, про это удовольствие, про фимии, от записи видео, от хендмейта, ну вот, от того, что ему нравится делать, и будет это программа. Поэтому какой путь? Сделать его ну, я другого не вижу. Или вы вместе с ним этим занимаетесь, или он уходит. Ну, даже в каждом случае ваше это решать. у но... нас, конечно, сильно проще. У нас обоих как бы, горели глаза, потому что и Антон, и я всегда много читали, всегда читали деловую литературу. Мы когда принимали сплаты, в Турке, в Грузии, мы ходили и... Это моя полочка. Ну, это 200% полочка. Ну, это конкретная синергия, которая возникла ну, от, от команды, которая владельцы от этого бизнеса тащат. Ну, все. Они и так говорят. я, вот, это на земле книга, визуал, который я купил, я был в детстве базе, я был клиентом. Вот, это такой факт. Следующий. 10. есть какие-то конкуренты, и они будут много сильнее вас. Я бы нажал на 50% но тоже из личного опыта. Первый мой бизнес, мы были два студента, мы объединились, продавали диски для компьютера в 90-х годах. И мы вот, в конце, через три работы, начали делить этот бизнес. И партнер ушел, и ушел. Тут видео студии, город вот, просто, вот То, что помню, сет, это это один магазинов, студия записи, пару вот, вот. Ну, а я нашел. и пьет. чем два раза, нельзя себе уменьшать шанс. Это, одно, ну, это клево. Теперь, вместо 50% вы пишете 200, если у вас уже есть конкуренты с такими же товарами и услугами, но они не невнятно себя чувствуют. Мы говорим за e-commerce, что такое У них сайт что-то Может продают, может нет. них страничка в Facebook есть или там плохая. Вконтакте. то есть, ну, они вот есть. Почему 200? На их фоне, на их фоне, можете просто сделать несколько шагов вперед, да? сделать все правильно, сайтом, со страничкой, пиксель они тоже у нас книжки сделать, сделать вау. И, и очень быстро все поймут, насколько лучше, потому что есть с кем сравнивать. А вот если нет конкурентов, просто ну, уважаемые сто процентов я отвечу. Ну почему? Потому что вам придется ну, как-то прибить люди, самому описывать конкурентные преимущества этого товара в интернете и выдумывать. Не, не, сделать как лучше конкурента, а да? ну, не так, а может быть лучше. А самому придумать то будет, то уникальное торговое предложение, и это ну, не будет риски. Только зависит от вас. Поэтому уважаем на 100%. Виталий. Если, допустим, конкурент э, двух из четырех нишах э, намного сильнее и в двух невнятно, то вы, соответственно, уже на или, или как? Если Хорошо. Я ящик, по ящик по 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 попытаюсь. Да. начать ну, отвечать. Про себя, да. да. Уже на вашу. Да. Uh, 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 полтора года назад я руководитель СС Максима Петров uh, У меня поставщик <свист> компания Омакс представляет вам в в Украине. Я с давал, мне Я в Петровке, я со своим партнером, книгу с другими партнерами, и еще через 9 месяцев я остановлюсь представителем модели нового фэбра. Не эксклюзивно. Не тот, не тот имеет право на продавать. Но по объему мы их уже обогнали. То есть, ну, не факт, что у них там сильно, как вы себе представляете. Сейчас мы будем вот это отведем. А, о, сейчас, все раз. Следующий строчек я не... Если я не отвечу, скажите, что ну, непонятно. Окей. О а, чем это речь? Но ну, есть Украина, ладно, есть там область, да, есть там Западная Украина, вся Украина. А есть там, другой рынок. Российский, европейский. Бьюдл, да, как-то так. Получили таких инвестиций. Кто не знает, что они получили? Если миллионов долларов. Украинский же портал. А технологии мало. Распознавание а, изображений, ну, в том числе лифт видео. Кто То, есть, вы будете купить свой фибол мне, пожалуйста, в поиске Обаму в 2009 году на его инаугурату не анализирует на в наличии по, по случаю дня обладания. он находит ролик, подтягивает там 33 минуты. Ну, вот украинский стартап. Работает это с ним. Вот теперь самое основное. Если варя глаза, берите ручку, бумажку, берите книгу, от Нужна, ну, совсем не нужно вашим покупателям. Опять же, начинайте Петровки. Все там знают, есть такой трек магазин зиму Якобу в Украине. Отлично. Я расскажу Петровкой, Якобу вводит трехинтервальную доставку в день. книг. Ну, кому нужно, чтобы книгу доставили в течение двух часов? По всем статистическим вопросам, вот именно книги бумажные, народ готов ждать но двух людей. Пусть вы условиях, как чтобы вовремя, вот как обещали, так и привезли. А что такое три интервала? Кто в там помещении не первый раз слушал мои доклады за доставку, ну, и кто-то там 30-40% стоимости. Ну, больше есть курьеров, диспетчеров, вот это все, IT-система должна быть как вот ну, дорого. Не просто дороже. Ну влияние, ну конкуренты, ну не круче. Вот идите, мы не книжки. своим клиентам должны первыми заносить. Вы же эксперт. Вы лидер. Мы лидер, но мы ведем лидер. Кто-то из тех, кто поднимал руку, будет докладывать деньги. Не будет, может, второй и третий, человек, будет второй или третий. У тут три человека, которые будут претендент на доклад в следующем году. Ну, человека я там люблю. Вся информация, которая существует в не только в вашем региональном рынке, но и в мировом рынке, должна попадать в первую очередь к вам, а потом в вашем где должна быть ваша архива. А как упал, ну, такой некий фейк. Можете ставить ссылки, там вы вот это взяли. Ну, почему нет? <какляет> Теперь политика. Ну, как важный слайд. Нельзя было вот это вот но это точно важно. А, кто такой лидер? Почему он Это человек, который говорит какой-то я считаю, это его дано убеждение, я убежден в том, что жить нужно вот так, вот так и вот так Если вы ему будете помогать, я сделаю, что так будет. И вам это будет хорошо. Он обещает сделать хорошо, и люди отдают ему свою энергию и свою помощь. Так, там, той же помало уже наверное Владимир, вот как она идет о вещах. То есть вы должны, будучи лидером, отвечать за то, что вы пообещали своим клиентам. Во-первых, за то, что вы эксперт, действительно лидер, то что, то, что вы сказали, ну правда. А вы уже все это писали, да? Альде, все, все мебельные магазины штатов и Европы. Нравится? Но мы на катепасте на себе прям, я не знаю, перешел, А теперь даже молодежь будет и так же. Ты Опять же, почитайте с ним молодец, как ты перегрузил. Как ты писал? Вот мы берем что 10 раз примеряли, на 90 что-то такое наше, ну, в России заработало, отлично. 100 тысяч человек после язычного языка. Ну, понятно, тоже примерно, не и слабенький, но тем не менее, 100 тысяч как-то тоже. Итак, и просто сказал, с просто идет за собой, а кто отвечает лично. Вы, как бренд вашего товара, ваш бренд, как, как вы, Ваша активность вкладывает в себя ответственность и то, что вы были пообещали. Поэтому самый первый вопрос. А то вы ответить за качество своего... Я, я знаю, да, всего. Тем человеком, которому вы и уважаете, вашу клиентам. А то вы будете дать это самое лучшее. У меня сегодня внизу стоят врачи, которые продают книги. Они продавали диски.

совместно и... паре... Евроиндекса и Жанна Смотрича. Я напарил тех, это Евроиндекса, напарил Напарил реально, не подал, не рассказал, какая хорошая, напарил. О, что случилось, да? На следующий день вечером в Фейсбуке прочитал эту вот Благодарность со мной через собаку, мне лично, спасибо, мне, мне, я отвечаю, потому что у нас вот так нет. И требования к персоналу они просто они должны делить лучше от меня. Ну, знаете, что-то новое. нет развить меня. Я чуть подробнее расскажу, что она не вот так лучше, а вот такой выше. Ну, вы там мне расскажете, но начинаем, я стал выше. show Команда командам на джеке, с ним уже и это круто, и это там на западной карьеру. точно будет там, одним из лучших в мире в ближайшее время. Я очень как буду рассказывать о или о продвижении в соцсетях, про деньги. у нас есть слово есть бюджет». не думали, что так, о чем я все-таки буду рассказывать? А, того, вот, кто-то из вас один, а, то, что невозможно в сумму в 30 минут, ну, а, всю эту информацию будет получать у меня в течение года. В течение года до следующего айпэнка. На следующем игре с ним будет доклад о том, как у него получилось мой вечер. Ну и не только этот человек, но просто я концепция. Можно и тоже расскажу. Итак. Мы говорю, про никто то есть мы чего-то продаем, товар, услугу не важно, что мы чего-то продаем в интернете, получим. Правильно? Мы а продаем, не продаете, и я. Я понятно, что Я как мы продаем. Но себя, по настоящему Вы все кто то продаете в интернете. Кому нравится продавать то, что вы продаете? Кому нравится свой товар, продукт или услуга? Не пускайте. А теперь вторую руку кто продал бы ее лучшему другу, посоветовал бы. О, вот тебе она лучшая. Хорошо. Те, кто поднимал пожалуйста, возьмите эту бумагу. Ну, я не знал, как в 30 минут, там, вот то 300 информации, и получается. некий чек-лист, никаких особых не будет, но каждый я объясню про эти проценты, но что не значит конечно а для меня, на примере книги из